Детская травма. Сделано полностью из желе. Воу-воу-воу. Иди ты в баню, полетела! Сейчас мы проверим, насколько далеко летает эта курица. Как можно было не заметить? Что это монет, ловушка, сильное гнездо. Он взял его с собой. А, он сказал, что это свежий мед. Да. Сложно ему. Да, ему придется встать. А, ну что ж, сейчас просто почетный насыт на стену. Оушен. Чувак обосрался в машине. Ребята, я так соскучился по зиме, по снегу, пока... Распасовочка. Хорошая распасовочка. Не попал в ведро. Оу! Вы нафиг в комнату! Безумный посетитель Старбакса. Он, видимо, заказывал себе тройной американо, а ему его не принесли, либо принесли вместо этого латте, и поэтому он сильно разозлился. Типичный посетитель Старбакса. No, today no, only one beer. One beer? Только одно пиво. Yeah, you want to take my car there? Yeah, you want to take... Как не поверить этому добряку? Слушай, ну этот маркер помогает. Реально. Смотрите-ка. Все вмятины замаскировал. Все царапины. Вау! Покажи. Хорошо. Вау! Но здесь полезный большой маркер. Собака насала на груду мужика перед входом. Этот чувак добрался и даже принял душ. Интересно, так всю еду есть? Там всему конец. Фронт, белка, вообще все. Жить там все вверх, кто загорает, кто загорает. Блин, вот это я понимаю настоящие лучшие друзья. Прикольно, у этого чувака отличное чувство юмора. Пока его в платье не словил сердечный приступ. Попытался быть обратно. Что, крокодил? Не верю своим глазам. Крокодил в желе. Вы спалили его маскировку. Он сидел там целых несколько недель, чтобы поймать птицу себе на обед, а вы его спалили. Обратно отправил его в рицевое поле. Если что, рицевые поля топчат босыми ногами. Просто держите это в уме. Королева собак. Да и то есть торгает.